Телеканалы Якутия-24, НВК Саха, Утро Якутии. Дорогие телезрители, всем доброе утро. На календаре 12 августа. Это конец полной рабочей недели, пятница на дворе. И я вас с этим, конечно же, поздравляю. Всех тех, кому осталось отрубить последний рабочий день и отправиться отдыхать свои выходные. Ну, а тем, кто работает по иному графику режима работы, ну, тем не менее, все равно есть повод порадоваться, потому что много замечательного всего мы приготовили для вас сегодня. И полезного, и интересного, и местами даже веселого. Помимо прочего, конечно же, наши традиционные рубрики будут сегодня присутствовать. Ну, о чем мы сегодня поговорим? Ну, во-первых, говоря про рубрики, это рубрики «Мой питомец» и «Полезный завтрак». Покажем вам пару сюжетов также о подготовке к новому учебному году. Расскажем о восхождении на Эльбрус с гостем в студии в первом блоке. Поговорим о российском движении школьников. Ну а второй гость в студии расскажет о развитии спорта у нас в регионе и об итогах игр «Дети Азии». Ну и в конце нашего выпуска расскажем о выставках из мира культуры. Так что будьте с нами и, конечно же, не забывайте подписываться на наш телеграм-канал. Вы видите QR-код и ссылку на него прямо на своих экранах. QR-код достаточно просто отсканировать при помощи камеры вашего смартфона, и вы прям попадете сразу в телеграм-канал, нажмете кнопочку «Подписаться», будете с нами. Но если хотите усложнить себе жизнь, то можете просто зайти в телеграм, написать в поиске «Утро Якутии» и слитно, и также найти наш канал. Что ж, по традиции начнем мы, конечно же, наш эфир с чего? С рассказа о погоде. Сегодня в центральных районах Якутии температура воздуха 11-17 градусов, в заречной группе 11-16, в южных 12 градусов, в Вилюйской группе 10-15, в Нижнеленских 12-15, в западных 11-15, в Колымы-Индигирской группе улусов 8-16 градусов, в Янских районах 9-12, на северо-западе 7-10. В Якутске температура воздуха в 6 часов утра составила 15 градусов, атмосферное давление 742 миллиметра ртутного столба, ветер южный 1 метр в секунду. Сегодня днем ожидается без осадков, ветер юго-восточный 3,8 метра в секунду, температура воздуха в городе Якутске сегодня прогреется до отметок 22-24 градуса. Август традиционно пора сбора некоторых овощей и фруктов. Так, последствия весеннего паводка не помешали получить хороший урожай в хозяйстве Натальи Зотовой. На участках Тулагино-Кильдямского наслега выращиваются разные виды овощей, начиная от огурцов и помидоров, заканчивая кукурузой. Также на 20 гектарах посадили ранний сорт капусты и картофеля. Несмотря на весенние хлопоты и жаркое засушливое лето, хозяйство собирает хороший урожай. Например, из теплицы через каждый день собирают 100 килограмм помидоров, а на столичные торговые точки ежедневно огурцы, перцы и баклажаны поступают. Кукурузу же в этом году посадили на 3 сотках земли. Теперь якутяне очень хорошо знают кукурузу. Рынки всего, его всегда, каждый год бывает много. И уважающее себя хозяйство всегда старается садить кукурузу. Это прибыльная культура, и она золотистая, красивая. Початок очень хороший, ребятишки очень любят его. И у нас солнце такое же, как в Мексике. Мы не хуже получаем урожаи этого кукурузы у нас в Якутии. С одного погонного метра, допустим, мы получаем 4 куста садится, и из них 2-3 початка получаем. И каждый початок, по-моему, по 100 рублей сейчас на рынке. Ну а утро – это, конечно же, время вкусного и полезного завтрака. На огородах как раз урожай овощей. И в нашей рубрике «Полезный завтрак» мы предлагаем вам посмотреть рецепт вкусного омлета в помидоре, который приготовит для вас Мария Инхеева из ресторана «Тимтон» города Нерюнгри. Доброе утро! Меня зовут Инхеева Мария, я работаю в ресторане «Тимтон» города Нерюнгри. И сегодня мы с вами будем готовить несложное блюдо с минимальным набором продуктов, которые имеются у нас в холодильнике всегда. Блюдо называется «Омлет в помидоре». Для этого нам понадобится помидор – 1 штука, ветчина – 20 грамм, яйцо – 1, зелень и специи, соль и перец. Можете что-то добавить еще, пофантазировать. Для этого нам понадобятся крупные помидоры. У меня уже нарезанные кольцами, нарезаем толщиной 1 сантиметр.
Берем стакан, любой круглый, для того, чтобы вырезать сердцевину. Аккуратно. Сердцевину перерезаем мелким кубиком. Измельчаем и откидываем на сито, чтобы у нас лишняя жидкость стекла. Здесь нам жидкость ни к чему. И вот, жидкость у нас стекла, лишняя с помидор. Выкладываем их на тарелочку. Добавляем ветчину, яйцо, зелень, немножко соли и чуть-чуть перца. Теперь все тщательно перемешиваем. Вот у нас получилась вот такая смесь. Берем сковороду, выкладываем наши кольца, предварительно смазанные маслом. В середину кладем смесь. И сейчас мы их отправляем в духовку. Можно их также обжарить на сковороде по 5 минут с каждой стороны, накрыв крышкой. Итак, наш омлет в помидоре готов. Здесь вы можете пофантазировать, положить любую свежую зелень, овощи, все, что любят ваши родные и близкие. Приятного аппетита и доброго утра! Сегодня во всем мире отмечается День молодежи. Вообще можно сказать, что Россия самая молодежная страна, потому что День молодежи мы отмечаем дважды. В конце июня это российский праздник, и сегодня непосредственно международный. Ну и целью этого дня сегодняшнего является напоминание миру о том, что города и страны развиваются благодаря молодежи. Именно они вносят свой вклад в построение мира. Напомним, отмечать эту всемирную дату решили в 1999 году, и уже первый День молодежи отметили 12 августа 2000 года. И сегодня в рамках этого дня мы поговорим о значимости детей и молодежи в жизни нашей страны. В гостях у нас Геннадий Охлопков, председатель Союза детских общественных организаций Якутии. Геннадий, доброе утро. Поговорим сегодня, конечно же, о проекте «Российское движение детей и молодежи». Но вот что это за проект, для чего его создали, какие его цели? Ну, во-первых, конечно, хочется поздравить тех людей, которые ведут работу с детьми, с молодежью, те люди, которые сегодня двигают молодежь вперед, строят систему воспитания подрастающего поколения. Поэтому это очень ключевое звено, и с этими людьми, конечно, мы должны работать и в этом направлении. Как вы заметили, если раньше у нас были детские общественные организации по интересам, в России было их очень множество детских организаций. Сегодня ведется большая работа, чтобы все это консолидировать, строить в единое направление. И для этого создается единая площадка, которая будет называться «Российское движение детей и молодежи». Это формат движения, то есть гибкое, оно должно охватить большое количество нашей молодежи по стране. Если раньше мы говорили только о вертикальной организации, когда сверху мы начинаем воспитывать, направлять, да, что-то подсказывать, то сейчас важно, чтобы была комфортная площадка, среда, где дети сами являются хозяевами, где сами предлагают, сами инициируют. Таким образом, мы должны дойти до того, чтобы сама молодежь воспитала самого себя.
Ага, то есть сами себе, можно сказать, предоставлены, но тем не менее под каким-то контролем. Просто Да, вот на да. самом деле достаточно такое расплывчатое название детей и молодежи, потому что молодежь, ну, даже студенты, это все еще молодежь. То есть до 35 лет, если не ошибаюсь, человек считается молодежью. Дети — это все-таки дети. Тем не менее, все направлено на то, чтобы консолидировать вот эти вещи в одном направлении. А у нас в регионе сегодня по этой части, по молодежной, ну, по детским общественным организациям какая работа проводится? Ну, в принципе, по детским организациям работа ведется постоянно. Например, если мы говорим про советское время, конечно, в 90-е годы, после распада Советского Союза на базе пионерских организаций были созданы детские организации по интересам. И в 1992 году в нашей республике появился Союз детских общественных объединений нашей республики, который начал строить нового формата организации. Если раньше мы говорили только о пионерской организации, то в нынешнее время, конечно, таких организаций очень много. Они строятся конкретно по интересам детей, и любой ребенок и группа подростков, они могут инициировать создание новых организаций. Сегодня работа ведется на базе образовательных организаций. И вот как мы говорим о том, что сегодня важна усиленная поддержка со стороны государства, потому что сегодня дети, они не смогут наравне со взрослыми организациями вообще в современном мире строить какие-то грандиозные планы, им сложно. Поэтому важно, чтобы государство, оно создавало благоприятные условия, чтобы идеи детей и молодежи, они воплощались, реализовались. И самое главное, чтобы дети с малых лет, они ощущали хозяевами, чтобы они предлагали инициативы на уровне социума, района, города, республики, страны и так далее, чтобы они понимали, что они сегодня могут изменить мир в лучшую сторону. Это самое важное. Конечно, очень много проектов реализуются, работа ведется большая. Если вот посмотреть статистику, сегодня в регионе действует более 700 детских организаций, где охвачено более 100 тысяч наших детей. Если посмотреть весь спектр детей, например, вот начиная с 8 лет до 18, мы охватываем 30% детского населения. И, конечно, региона нашего. Региона, да. И задача, конечно, большая, чтобы в ряды детских организаций было не только активисты, но и другие ребята, которые не нашли свой интерес, чтобы они втягивались, они включились в различные проекты наших детских организаций. Ага. Ну, Геннадий, мы продолжим наш разговор после короткой паузы. Прямо сейчас прервемся. После этого поговорим как раз-таки о вопросах поддержки государства в детских движениях. Оставайтесь с нами. Доброе утро. Последние новости к этому часу. В преддверии нового учебного года в Якутске пройдет очередная ярмарка педагогических вакансий. Мероприятие состоится 19 августа с 10 утра до 4 часов дня на базе Якутского педагогического колледжа по адресу проспект Ленина, 5. В этом году в Якутии по плану комплектования образовательных учреждений предъявлено более 900 рабочих мест по педагогическим должностям. Из них 70% в школах, 10% в дошкольных учреждениях и 5% в организациях дополнительного образования. Будут принимать участие представители муниципальных органов управления образованием, директора школ, которые еще в поисках своих будущих коллег, учителей, педагогических работников. Приглашаем выпускников текущего года, которые еще не трудоустроены, граждан, педагогических работников, которые находятся в поисках работы, принять участие в работе педагогической ярмарки. Часть детей, прибывших в Якутск из подтопленных районов республики, отправилась домой. Накануне 42 ребенка улетели в Верхоянский район, и до этого на вертолете вылетело более 60 ребят в село Сибянкёль Кобяйского района. Отметим, что всего прибыло около 400 детей, и из них большая часть отдохнула во вторую смену. В Сосновом Бору на сегодняшний день осталось свыше 125 ребят. В течение всего этого периода дети остались довольны. Была очень насыщенная программа, очень насыщенная. И знаете, помогли все.
вот как говорится, помочь всем миром. Четко составлено сегодня расписание, поэтому до 1 сентября все дети вернутся в родные пенаты и уже оздоровленные, уже с хорошим настроением они приступят к новому учебному году. В Ленске открыли первую в районе спортивную площадку для подготовки и сдачи норм ГТО по федеральной программе «Спорт. Норма жизни». На стадионе «Алмаз» установили 25 уличных тренажеров для силовых и кардионагрузок, в том числе скамейки для измерения гибкости, снаряды для метания, турники для подтягивания на высокой и низкой перекладине. Есть детские турники и стена для скалолазания. Также на спортплощадке установили стенд «Нормативы ГТО для школьников». Это «Утро Якутии». До перерыва мы начали обсуждать, вообще говорить в рамках сегодняшнего Международного дня молодежи вопрос российского движения детей и молодежи. Геннадий Охлопков, председатель Союза детских общественных организаций Якутии, в гостях у нас. Ну вот поговорили уже, что за проект российского движения детей и молодежи. Остановились на поддержке государственной. Про нее тоже поговорим, но сейчас хотелось бы вот такой вопрос задать, да, что у нас сегодня во всех регионах детские движения есть, работа налажена. Понятно, что всегда кто-то есть подстающий, кто-то лидирующий и так далее. Якутия среди регионов России в какой позиции? То есть передовики мы или где-то в середине, или, может быть, наоборот, у нас еще есть куда стремиться развиваться? Ну, можно сказать, что Якутия сегодня является в передовых линиях, потому что несколько раз на федеральном уровне мы представляли опыт нашего региона, опыт по работе с детскими организациями, и на федеральных трибунах об этом всегда говорят, что Якутия сегодня в содержательной части, в организационном плане и вообще по кадровой обеспеченности и по количеству детских организаций является одним из лучших в стране. Тому подтверждением является то, что мы в числе учредителей выступили организаторами, инициаторами данного большого движения, которое сегодня создается по нашей стране при поддержке президента нашей страны. Мне кажется, это очень большая оценка нашего вклада и труда нашего региона по развитию детского движения. И вот хочу сказать, что мы 20 июля стали учредителями российского движения детей и молодежи. Все это прошло на базе детского лагеря «Артек» в Крыму, где мы исторический момент совершился, что мы своими подписями, голосами создавали это новое движение. Ну, конечно же, оно не создается на пустом месте. Мы давно живем, работаем, и последние 2 года мы активно работаем и в числе федеральной рабочей группы вынашивали эту идею, каким образом будет строиться новое движение, какая будет структура, как будут формироваться региональные отделения, какие программы будут, проекты, каким образом вообще мы будем всю сегодня... структуру прописали. Да. Поэтому мне кажется, это такой исторический момент, когда мы создаем что-то новое, большое, всей страной. Это, мне кажется, очень здорово и к месту. В едином порыве. Вот пока был перерыв у нас, я пытался понять, в чем, грубо говоря, можно ли как-то эти общественные организации, работу, в регионах по работе с молодежью, с детьми, как-то абсолютным значением определить, кто лучше, кто хуже, но поняли, что все-таки каждый в своем хорош. В чем Якутия хороша по направлению этой работы, в направлении в данном? Ну, если посмотреть опыт работы, конечно, сегодня мы говорим про кадрах детского движения. Наш регион сумел сохранить в стенах образовательных организаций кадров детского движения. Это в первую очередь педагог-организатор, это старший вожатый и ставка вожатых, которые сегодня непосредственно на местах ведут большую работу. Пользуясь моментом, я хотел бы коллегам передать привет, чтобы они ощущали поддержку, что сегодня на уровне республики, федерального центра ведется работа, чтобы нашу деятельность поддерживать. И в каждой школе у нас, кстати, есть такой человек, координатор, который ведет эту работу. На уровне района сегодня у нас имеются кадры, муниципальные кураторы детского движения, которые базируются на стенах учреждений дополнительного образования. Это тоже наш
наша победа. С другой стороны, сегодня мы имеем программу детского движения, которая состоит из 3 ступеней. Это следопыты, искатели, новаторы, которые позволяют сегодня охватить всех возрастов наших ребят и которые предлагают для образовательных организаций интересное насыщение, чтобы они на базе этой программы проектировали свою деятельность. И в части методического и программного обеспечения, я думаю, что наш регион тоже в числе лучших. И третий аспект – это, конечно же, поддержка деятельности детских организаций на уровне региона. И в нашем регионе тоже усилиями правительства, главы Республики Саха-Якутия имеется и нормативная база, и механизмы поддержки. Это в первую очередь в Центре юной якутяне у нас действует отдел развития детского движения. Сегодня мы имеем гранты главы Республики Саха-Якутия на проекты детских общественных объединений. И, конечно, сегодня ведется большая работа по линии Министерства по делам молодежи и социальным коммуникациям, разыгрывать гранты на проекты общественных объединений, в том числе и детские организации, подростковые, молодежные сегодня могут представить свои лучшие проекты, новые технологии, свое видение, чтобы их инициатива была поддержана грантами. Это сегодня тоже очень, мне кажется, стимулирует, и в этом направлении у нас есть и отдельные проекты достижения. Ну, очень глобальная работа, вот так, как выясняется. Геннадий, спасибо за эту беседу. С праздником вас еще раз поздравляю. Надеюсь, что вот эта история, которая 20 июля началась, движение, ну, она действительно будет долгоиграющей и продуктивной, самое главное, и цели ее по объединению вот этой всей всех молодежных движений, ну, действительно придут туда, куда должны не прийти. Спасибо еще раз, с праздником. Ну, а прямо сейчас мы поговорили, конечно, о Международном дне молодежи, но какие праздники сегодня еще можно отметить, расскажет наша рубрика. На календаре 12 августа сегодня отмечают День виниловой пластинки, День персонального компьютера, День встречи рассвета, Международный день молодежи. День военно-воздушных сил – профессиональный праздник пилотов воздушного флота и работников авиационной инфраструктуры отмечают сегодня. В торжестве принимают участие военные и гражданские летчики, ветераны, авиадиспетчеры, конструкторы, инженеры-механики, а также все сотрудники авиационной индустрии. В этот день традиционно проходят праздничные марши и показательные выступления. Отличившимся служащим вручают награды и объявляют благодарности. Также в этот день чтут память погибших героев авиации и возлагают цветы к монументам. По народному календарю в эту дату почитают память святых апостолов от 70 – Силуана и Силоса. На Руси апостолу Силе приписывают могучесть и ловкость. Во время полевых работ крестьяне просили у него помощи и сил для сбора урожая. В народе верили, что святой передает свой дар через травы и коренья. Особой мощью наделяли лопух. В этот день срезают осину, из которой делают банные веники. Порывистый ветер – предвестник тихой погоды. События в этот день. В Москве освящен Успенский собор, возведенный по образу Успенского собора XII века во Владимире. В 1851 году в США запатентована швейная машинка. В Москве открылся Центральный парк культуры и отдыха имени Горького. В этот день началась продажа персональных компьютеров IBM PC с операционной системой DOS 1.0. В этот день родились Витус Беринг – русский мореплаватель, офицер российского флота, полярный исследователь. Эрвин Шрёдингер – австрийский физико-теоретик, разработчик квантовой механики, нобелевский лауреат. В 1904 году родился Алексей Романов – российский цесаревич и великий князь. Николай Калинин – советский дирижер, композитор, профессор, народный артист РСФСР. Именины в этот день отмечают Ян, Павел, Максим, Лука, Иван, Герман, Валентин, Анатолий, Люция, Ангелина. Ну а буквально через 2,5 недели все дети пойдут в школы, а малыши в детские сады. Как подать заявление в учреждение дошкольного образования, мы расскажем в следующем сюжете. Продолжаем наш эфир новостями из мира образования. Подать заявление на распределение в детские сады можно, оказывается, онлайн. Так, сегодня зарегистрировать необходимые документы можно через портал госуслуги, Е-Якутия и основной портал образовательных услуг. Продолжит тему Саргалана Неустроева.
Заявки на распределение в детские сады Якутска считываются автоматически. За несколько лет использования систему значительно улучшили. Теперь работать в ней намного быстрее и удобнее, отмечают сотрудники управления образования. Так, до 1 сентября текущего года в детские сады будут распределены 5400 дошколят. Однако запросы намного превышают возможности. Мы все знаем, что в городе Якутске стабильно растет число рождаемых детей, и в том числе миграция населения молодых семей с детьми в город Якутск. У нас в городе Якутске на портале образовательных услуг стоит в очереди более 12 тысяч детей, из них от 0 до 3 где-то 6 тысяч детей. Таким образом, в этом году в муниципальные сады устроится меньше половины детей, проживающих в городе. В свою очередь, управление образования предлагает альтернативу тем, кто не сможет попасть в дошкольное учреждение в сентябре. Можем предоставлять доступное дошкольное образование не только в муниципальных дошкольных учреждениях, но и с помощью вариативных форм дошкольного образования. К ним относятся группы кратковременного пребывания и также места в частных дошкольных учреждениях лицензированных. При этом пребывание в таких учреждениях оплачивается в большей степени за счет государственной субсидии. Всего на сегодняшний день на территории Якутска работает 63 муниципальных дошкольных учреждения и 44 индивидуальных предпринимателя с лицензией. Между тем, заявление на поступление в детский сад подается единожды, а за очередностью можно наблюдать онлайн на портале образовательных услуг. Это значит, что остается только заранее подумать о распределении ребенка в дошкольное учреждение. Сарглана Неустроева, Григорий Охлопков, Якутск. А между тем, на Комсомольской площади в Якутске на этой неделе заработал традиционный школьный базар. Как раз в эти выходные те, кто еще не прикупил школьные товары в предстоящий учебный год, можете посетить и приобрести. А в следующем сюжете мы расскажем, сколько вообще сегодня стоит собрать ребенка в школу. Степень готовности повышенная. Меньше месяца осталось до начала учебного года. Родители активно готовятся к Дню знаний без перерыва. И в выходных работают книжные магазины и палатки с канцелярией. Традиционный школьный базар развернулся в центре города. На Комсомольской площади на 4000 квадратных метров развернут свои шатры более 140 предпринимателей и организаций. Блузки, костюмы, канцелярия, рюкзаки – это далеко не полный перечень того, что можно найти на школьной ярмарке. Ярмарка, она подразумевает под собой как рынок, который ему 2000 лет, и поэтому можно поторговаться. И в конце сезона, и в середине всегда предприниматель может уступить, и очень хорошо. Что в магазине в принципе нельзя сделать, потому что там цены фиксированы, если определенные акции или скидки нет, да? Здесь всегда можно поговорить это. На сегодняшний день еще есть недостроенные палатки, но подготовка к торговле идет полным ходом. Тем не менее, на ярмарке уже достаточно много родителей с детьми-школьниками, а также старшеклассников. Но пока все присматриваются без спешки и берут по минимуму. Как дорого собрать ребенка в первый класс? Еще пока не знаем. Мы давно уже были в первом классе, поэтому разница большая, не знаем. Из-за санкций некоторые поставщики канцелярских принадлежностей подняли цены, а другие и вовсе ушли с российского рынка. Так сколько же стоит собрать ребенка в школу в текущем году? Стандартный набор принадлежностей в школу на год, состоящий из тетрадок, ручек, простых карандашей, альбомов для рисования и пенала, в прошлом году обошелся бы в 1035 рублей. В этом году отмечается рост цен, и итоговая сумма на аналогичный набор составит 1440 рублей. Но не стоит забывать и о школьной форме, сменной обуви и рюкзаке. Например, ценовой диапазон портфеля для первоклассника обширен от 1500 до 8000 рублей. 8000, они там уже идут, там уже и папочка идет, и пенальчик идет, и мешочек для сменки идет. Закупочные цены выросли, да. Но мы стараемся по старым ценам работать, потому что, время такое.
Стоит отметить, что в этом году на ярмарке можно будет принять участие в различных концертах, розыгрышах и презентациях. В их числе и благотворительная акция «Собери ребенка в школу», в которой каждый может внести свой вклад. Совместно собранные школьные товары передадут школьникам из многодетных семей. Также будет организован сбор школьных принадлежностей для школьников Верхоянского района, пострадавших от половодья. Валерия Наумова, Артем Алексеев, Якутск. А мы продолжаем рассказывать о питомцах самого северного зоопарка в мире Ортодойдом. И сегодня в нашей традиционной рубрике «Мой питомец» расскажем о краснокнижных птицах – серых журавлях. Здесь, в данном вольере, находится серый журавль. Вот именно восточный серый журавль. И хотелось бы отметить, что у них очень длинная история создания этой пары, потому что она начинается в 2006 году, когда позвонили из города Томмот, Алданский район, и сказали, что там в детском саду живет серый журавль. Его нашли под ранком в лесу и приютили в детском саду. И вот в феврале мы поехали туда на автомобиле, привезли ее в зоопарк, то есть это было холодно, минус 50 градусов, холодная зима была, и назвали ее Харчана. То есть не только медвежонок Харчана, да, но и вот серый журавль тоже у нас Харчана. Вот. И затем мы искали пару, и оказалось, что в Новосибирском зоопарке такого же подвида серый журавль есть. Вот нам порекомендовала куратор программы сохранения журавлей Евразии Татьяна Кашинцева. Мы связались с Новосибирским зоопарком и привезли самца сюда, в зоопарк якутский. Вот. И в прошлом году впервые был приплод у данной пары. И в этом году тоже, видите, 2 птенца уже подросли. Птенцы, как сказать, на родительском воспитании, то есть они не искусственно, да, мы их не изымаем. Родители сами кормят, вольеры как бы с естественным грунтом. Вот здесь они сами достают каких-то насекомых из-под земли, да, у них клювы крепкие такие, видите. Ну и, конечно, дополнительно они получают... Вообще птенцы любые, они вначале питаются только кормами животного, например, насекомыми. Да? Для чего это необходимо? Для того, чтобы организм вообще состоит же из белков, вот, и для того, чтобы нормально росли молодняк, нужен большое количество белка нужно. Вот, поэтому они на белковом корме. И затем постепенно они уже переходят на родительское питание. А у родителей это мешанки, так называемые, которые представлены зерновыми различными, да, и также, например, в качестве белка им подается творог, вот рыба различная, гальянчики, может быть, даже наши местные, да. Вот, и постепенно они вот так вот растут, и видите, что они рыженькие пока, да, и будут менять уже оперение на серый цвет. Мы их будем распределять в какие-то зоопарки, в которых необходимо вот именно данный вид журавлей. Вот у нас есть, то есть зоопарк состоит в Союзе зоопарков России, Евроазиатской региональной ассоциации зоопарков и аквариумов, то есть постоянный контакт с зоопарками России у нас есть, поэтому мы и действуем опять-таки через куратора программы сохранения редких видов журавлей Евразии. Вот, так что пока судьба их не определена, но будет определена. Ну, это наш вид вообще, он у нас в природе тоже обитает. Вот. Серый журавль, он как бы не относится к редким видам таким, да, но в нашей республике он все-таки в Красной книге. Вот. А так в России это самый распространенный вид, но несмотря на это в природе, в таких искусственных условиях, да, они размножаются не очень-то охотно. Вот. Но здесь вот вольер такой, видимо, приглянулся им. И здесь видите, что в вольере есть такие кустарники, где они вот гнездо сделали за кустарниками, да, то есть такое уединенное место, где никто им не мешает, они чувствуют себя спокойно. На вершину Эльбруса водрузили флаг Усть-Алданского района Якутии. Альпинист Эрхан Бысыин восхождение посвятил родному району. Якутянин совершил новое восхождение на высоту 5642 метра за 3 часа 47 минут со станции Карабаши. Свой подъем спортсмен посвятил родному Усть-Алданскому району в связи с успешным проведением 8-х спортивных игр народов Якутии. Флаг Эрхан поднял вместе с еще одним членом сборной России по альпинизму Евгением Марковым.
Ну а завтра во всей стране будут отмечать День физкультурника. Дата каждый год меняется, она плавающая, так как этот праздник традиционно отмечают во вторую субботу последнего летнего месяца, то есть августа. Так постановил указ о праздничных и памятных днях, подписанный в 1980 году. Это праздник не только профессиональных спортсменов, его могут отмечать и те, кто, например, бегает по утрам, танцует зумбу или любит велопрогулки. Сегодня вообще ЗОЖ в тренде, массовая пропаганда физкультуры началась в России очень давно, в конце 1920-х годов. Тогда прошли первые спартакиады, и с тех пор правительство не сворачивало с выбранного курса, понимая, что спорт — это в первую очередь здоровье нации. И сегодня в преддверии Дня физкультурника мы поговорим о развитии спорта в нашем регионе. У нас в гостях Гаврил Михайлович Махначевский, заместитель министра спорта Якутии. Гаврил Михайлович, доброе утро. Доброе утро. Ну, собственно, если я скажу, что на Дальнем Востоке Якутия, ну, если не самый спортивный, то один из спортивных регионов, я думаю, ошибки здесь не будет, и вранья тоже. Но прежде чем расскажем вообще о том, как в столице отметят праздник, давайте поговорим о прошедшем таком празднике детского спорта «Дети Азии», как успешно Якутия представила свои достижения спортивные. Ну, республика в данных играх завоевала всего 37 медалей. Это 12 медалей золотых, 10 серебряных и 15 бронзовых медалей. Сборная команда была выставлена из 120 спортсменов наших юношей и девушек. Да, ну, за кратчайшие сроки республика выступила средне, ну, скажем так, потому что могли бы выступить лучше. Были, конечно, за кратчайший срок подготовка была сборной команды. Также, вот я вчера тоже отметил, что были те условия, которые непосредственно для спорта помешали. Это пандемия, в первую очередь, это по всей стране это все помешало. Но, несмотря на это, нам пришлось все-таки выстроить ту работу, ту подготовку, которая была необходима. Ну, на сегодняшний день вот сборная команда выступила средне. Конечно, по 4-5 видам спорта можно завоевать еще и медали разных достоинств. Но из-за того, что здесь тоже надо отметить, что выездов, ну, в связи с пандемией и так далее, было очень мало выездов, соревновательного опыта наших детей. Ну вот, тем не менее, я все равно хочу поблагодарить нашим тренерам, нашим функционерам, которые непосредственно подготовили сборную команду. Ну и, конечно же, нашим детям, которые наш спортивный резерв, который будет уже и в дальнейшие годы будет представлять нашу сборную республики и на всероссийской арене, и на международной арене. Поэтому пожелаем им удачи, дальше подготовиться и радовать наших земляков. Ну, я так понимаю, что, да, уже определили, ну, грубо говоря, не то, что недочеты, да, что помешало выступить лучше, уже какой-то есть план, как эти недочеты исправлять? Да, конечно, на сегодняшний день это сейчас на данный момент делается Центром спортивной подготовки и спортивного резерва. Это учреждение, которое непосредственно отвечает за подготовку сборной команды республики. И сейчас на данный момент идет анализ выступлений сборной команды по тем или иным видам спорта. И, соответственно, будет уже какие-то недочеты, где не доработали в том плане. И по спортивной части, и по психологической части тоже надо будет посмотреть. Ну и, соответственно, будет дальнейший план работы, подготовки сборной команды к предстоящим играм в 2024 году уже здесь, в Якутске. Есть ли уже какое-то понимание, может быть, на какой вид спорта необходимо акцент сейчас сделать, чтобы его подтянуть или, наоборот, еще дальше его, еще лучше его сделать? Так, очень много видов спорта, на самом деле. 19 видов спорта было по положению игр, 27 игр. Здесь 15, даже 14 видов спорта, это виды спорта обязательные в программе игр «Дети Азии». Плюс еще вот 5 или 6 видов спорта будет уже дополнительно по выбору и региона, или страны. Вот. Хотела бы не только выделять одного вида спорта все-таки, да, потому что это все-таки наши дети, которые подрастающее поколение. Есть и виды спорта, которые являются у нас номер один. Допустим, по вольной борьбе у нас выступление было, не всех порадовало это выступление.
Сборная команда завоевала всего 2 бронзы. Также из 3 девушек тоже выступили неплохо. Но тем не менее, по единоборствам видам спорта, по циклическим видам спорта и по игровым видам спорта все равно надо будет провести большую работу. Это много выездов надо будет организовать, и чтобы ребята освоили саму техническую часть и опыт, соревновательный опыт обязательно нужен будет. Ну и говоря про следующие, уже мы начали немножко эту тему обсуждать, следующие игры, будут ли какие-то нововведения в них? Ну, пока я сейчас не могу сказать, это международная дирекция комитета игр детей Азии. То есть пока не ясно? Да, пока не ясно, но все равно наши национальные виды спорта это будет, это борьба хавсага, якутские прыжки и массорестлинг обязательно будут. Ну и вот уже вернемся к Дню физкультурника, который завтра будут отмечать. Какая программа ожидает жителей и гостей столицы в эти выходные, приуроченная, я так понимаю, к празднику? Да, действительно, завтра вся страна будет отмечать данный праздник. Очень много насыщенная программа предстоит. Завтра Минспортом организовано будет фестиваль «Тренируйся с лучшими». То есть здесь будут принимать участие в те виды спорта, которые культивируются в нашей республике, здесь в Якутске. И вся республика тоже будет выставлена, и в других муниципальных районах тоже будут организованы спортивные мероприятия, где должны участвовать жители, и дети, и мужчины, и женщины, и наши дедушка и бабушка тоже должны принять, посмотреть, что на сегодняшний день делается спортом в нашей республике. Так, завтра, значит, 14:00 будет официальное мероприятие будет. Здесь также вот как раз наших героев, чемпионов и призеров игр детей Азии, 7-х игр детей Азии будем чествовать. Да, обязательно, поэтому знакомых, родных обязательно надо будет подойти, поддержать наших чемпионов и призеров. Также, вот, как я сказал, будет очень много выступлений наших видов спорта, федераций, которые непосредственно работают здесь, в Якутске и в республике. Показ спортивной экипировки будет, какие у нас фитнес-студии работают в Якутске, единоборство, вольная борьба, ММА, так далее. Вот очень много будет мероприятий. И все это будет нацелено не только на взрослых, на мужчин и женщин, и это будет и направлено именно детям, которые непосредственно должны заниматься спортом и физкультурой. И также и нашим возрастным жителям города Якутска и гостей также будет и йога, и много всего. Да, много из скандинавских ходьба, поэтому всех наших горожан, участников хотим завтра пригласить. Завтра все будет начаться с 7 утра. Это утренняя зарядка. Где будет проходить? Утренняя зарядка будет проходить в площади Победы. Так, в целом, сейчас по плану идет в нескольких частях города Якутска. Утренние зарядки идут. Наши специалисты проводят каждое утро утренние зарядки. Вот. И в целом, поэтому хочу всех пригласить завтра на завтрашнее мероприятие. Гавриил Михайлович, спасибо большое за информацию. С наступающим вас праздником. Так или иначе, вы все равно с физкультурой связаны. Спасибо. Всех также причастных поздравляю. Ну а прямо сейчас короткая пауза на новости. Наши коллеги из информационной службы готовы рассказать о последних новостях. Доброе утро, Якутия. Мы продолжаем освещать самые заметные события. Цены на майки, футболки и смартфоны в России со 2 по 8 августа выросли на 0,5%. На отечественные автомобили, телевизоры, детские спортивные костюмы на 0,4%. Об этом сообщается в отчете об оценке индекса потребительских цен, опубликованном на сайте Росстата. Помимо этого, со 2 по 8 августа выросли цены на сахар, баранину, овощные консервы для детского питания, свинину, сливочное масло, творог, сычужные сыры, хлеб, печенье и обеды в заведениях общепита.
Минздрав продлил сроки использования вакцин «Спутник Ви». Сроки годности продлены и составляют от 6 месяцев до 1 года для препаратов разных производителей. Соответствующие изменения внесены в инструкцию по медицинскому применению вакцины. Решение о продлении срока годности каждой партии препарата принимается исключительно исходя из результатов экспертизы. Лабораторные исследования должны подтвердить, что на протяжении всего нового срока годности сохраняется качество, а значит безопасность и эффективность вакцины. В экспертно-криминалистическом центре МВД начался республиканский конкурс «Лучшие по профессии». В нем принимает участие 7 сотрудников экспертно-криминалистических подразделений республики. Соревнования будут проходить в 2 этапа. Участники должны продемонстрировать свое мастерство не только в физической и медицинской подготовке, но и в знании правовых основ. Этот этап является отборочным, а победитель отправится на всероссийский конкурс. Есть правовая подготовка, есть медицинская подготовка, есть служебная подготовка, боевая и служебная подготовка. Ну и, естественно, наш по специальности. Это самый обширный конкурс. С наибольшим количеством баллов будет вот по специальным. Комиссия состоит из сотрудников руководства ЭКЦ в количестве 5 человек. Высшие учебные заведения открывают дополнительный набор. Бюджетные места в вузах по итогам приемной кампании этого года практически заполнены. Но, тем не менее, университеты вправе открыть дополнительный набор, если по окончании вступительной кампании незакрытые места все же остались. Так, в 2022 году по результатам зачисления в одну волну были заполнены 97,5% бюджетных мест по всей России. Следовательно, на дополнительный набор будет направлено не более 2,5% мест. Поговорим и о спорте. Пятикратная чемпионка России по марафонскому бегу Сардана Трофимова переходит в сборную Киргизии, в составе которой планирует выступить на Олимпийских играх в Париже в 2024 году. Ранее спортсменка получила гражданство Киргизии. Для участия в Олимпийских играх ей также нужно получить разрешение Международного олимпийского комитета. Сардане Трофимовой сейчас 34 года. В последний раз чемпионкой России в марафонском беге она стала в прошлом, 2021 году. Тем временем якутские спортсмены выступят на первой всероссийской спартакиаде по летним видам спорта среди сильнейших в Казани. Спортивную сборную республики на соревнованиях по вольной борьбе представят 10 мужчин и 5 женщин. Также в стрельбе из классического лука и по стендовой стрельбе выступят 8 спортсменов. На боксерский ринг, дзюдо и в состязании сильнейших легкоатлетов за звание лучшего поборются по одному участнику из сборной. Всероссийская спартакиада по летним видам спорта в Казани продлится до 2 октября. К этому часу это вся информация. До встречи в эфире. Выставка «Благословенная щедрая земля Таты» открылась в музее имени Ярославского в Якутске. Она показывает историю развития и становления Татинского района. Земля с давних времен славится известными писателями и людьми, внесшими большой вклад в развитие района и всей республики. На выставке представлены более 250 экспонатов. Это редкие документы, фотографии, раритетные вещи, национальные костюмы и многое другое. Татинский район, УЛУС, является, конечно, колыбелью культуры нашей республики. И на сегодняшней выставке участвуют все музеи, которые там расположены. И есть еще экспонаты от наших народных мастеров. Здесь можно будет увидеть вещи, экспонаты из 15-16 веков и новые вещи, которые сделаны буквально в этом году, мы получили от наших народных мастеров. В этот день, 12 августа, как мы уже озвучили в рубрике «Даты события», родился великий российский мореплаватель, руководитель 2 камчатских экспедиций Витус Беринг. Немногие, наверное, знают, что прославленный морской офицер 2 года жил в Якутске, занимаясь заготовкой продовольствия и снаряжения для 2-й камчатской экспедиции. И отдавая дань уважения этому великому человеку, именно в день его рождения сегодня в Якутске презентуют копию дюбель шлюпки «Якутск», построенной по старинным чертежам и недавно доставленной в столицу Якутии. Накануне перед показом ее широкой публике реплику старинного судна увидела наша съемочная группа.
Копия старинного судна из столицы Карелии Петрозаводска, где шлюпка была построена, до Якутска преодолела на грузовой фуре около 10 тысяч километров. Еще 10 дней на подготовку, и уникальный экспонат с интереснейшей историей готов к показу широкой публике. Поразили размеры в меньшую сторону, потому что, опять же, известно, сколько человек состояло в экипаже историческом. Это где-то чуть более 40 человек, ну 45 где-то примерно. И как вот они тут размещались, вообще непонятно современному человеку. Примечательно то, что тогда, в XVIII веке, оригинал судна был построен в Якутске. Для этого из Санкт-Петербурга были доставлены 2 корабельных мастера и десяток опытных плотников, также весь такелаж. Однако сама шлюпка была изготовлена из местной лиственницы. На дюбель шлюпки «Якутск» исследователи под руководством Василия Прончищева весной 1735 года спустились по Лени и первыми составили точную карту русла реки от Якутска до Устья, а также карту побережья моря Лаптевых. Позже еще один поход судна по тому же маршруту оказался последним. Оно затонуло. 5 лет назад для съемок исторического фильма по пьесе «Созвездие Марии» корабельные мастера воссоздали старинную шлюпку, и вот сейчас она в Якутске. Кормовая каюта – это самое привилегированное место на корабле. Каюта капитана, она была, естественно, самая просторная. У капитана было больше всего жизненного пространства. Музейные работники очень рады новому интереснейшему экспонату, который поможет рассказать посетителям о страницах освоения и изучения Сибири русскими мореплавателями. Ну, в принципе, тут можно какие-нибудь карты 18 века, да, посмотреть. Вот гораздо интереснее смотреть их вот на таком вот корабле, да, в антураже историческом, чем в каком-нибудь кабинете или в музейном зале. Самым крупным экспонатом до сих пор в музее имени Ярославского считался вот этот скелет древнего гренландского кита. Длина его составляет около 13 метров. Но появился новый объект, который, несомненно, привлечет внимание посетителей, и он по размерам больше более чем на 5 метров своего предшественника. Но общее между ними тоже есть. Они когда-то бороздили морские просторы. Как долго в музее будет экспонироваться дюбель шлюпка «Якутск», пока неизвестно. Власти республики рассматривают несколько вариантов, в том числе не исключают спуск ее на воду. Ну а пока есть возможность, жители и гости столицы могут в буквальном смысле слова прикоснуться к истории освоения своего края, посетив музей имени Ярославского. Особенно это примечательно в канун юбилейной даты 390-летия со дня основания города Якутска и присоединения Якутии в состав российского государства. Туяра Филиппова, Григорий Охлопков, Якутск. Замечательный экспонат, поэтому по возможности советую всем, конечно же, прикоснуться к нему, сходить в музей и посмотреть. Ну, а презентация начнется сегодня в 15 часов в музее имени Ярославского. На этом наш эфир заканчивается. Закончится он по традиции пятничной музыкой, классной, хорошей. Ну, а я с вами прощаюсь. До встречи, отличного вам дня и после конца этого дня отличных вам выходных. Забери меня, слышишь, бурый ураган, сдует дурака в крыше. Надели меня ложью. Забери меня, слышишь, бурый ураган, сдует дурака в крыше. Надели меня ложью. Забери меня с собой. Дает выбора нет, потерял голову от звона монет. Получает то, чего так сильно хотел. Ты решил передумать, но не успел. Эти монеты заставят тебя потерять нить надежды грядущего дня. Забери меня с собой. Видишь, как
кровь течет. Не у нас, не у нас.